Всем привет! Хотел поделиться проблемой. При запуске 2-3 секунды торохт или стук, или звон цепи. Проблема в гидронатяжителе основной цепи. Для его замены на М62 вообще проблем никаких тут нет. Все, что тут надо сделать, это иметь только плоскую отвертку, ключик на 10 или головку на 10 и головку или ключик на 19. Все. Что мы сделаем? Откидываем фишку с расходомера, откручиваем вот здесь хомут, отщелкиваем все крепежики воздушного фильтра, отставляем корпус воздушного фильтра, вынимаем воздушный фильтр, откручиваем крепление корпуса воздушного фильтра к кузову, вынимаем корпус воздушного фильтра. Далее вот тут у нас находится сам натяжитель. Вон его видно. Вот я прям на него свечу. Возле входа в компрессор кондиционера. Дальше подрываем его, срываем его ключиком или головкой на 19. Далее он идет руками. Выкручиваем остаток и все. Вот он у нас в руках. Вот наш гидронатяжитель. От него может быть торохт, звон или стук цепи. Стоит он в районе 30 евро, но может создать проблемы намного больше. Сборка в обратном порядке. Ничего сложного абсолютно.